А, все усеяно. Да-да-да, вот скорлупа. Скорлупа от цапли. Яйца цапли. Там дальше пруд. Да, вон база светится, смотри. Зайчик. А вот давай дойдем до воды. Давай. Во какая. Шли, везде какой-то лес. Ха. Яблони в форме сердца. Везде лес, и вдруг поляна. А на ней вот оно. Яблоня в цвету. Ну офигеть. О. Рябовый манёк. Утро рано. Он там где-то, блядь, шароедется. Падла, блядь, не подлетаешь. Угу. Башку поворачивают, два тетерева на этой яблоне сидят. Так вот не там ты сидел. Зарядка не пал, не попал. Слава богу, все остались живы. И охотник, и дичина. Че, пахнет? Пахнет, что ли? Конечно. Любимое место. Была бы она еще. С яблоками сразу же, да, была бы? Да, была бы она с фотками. Я смотрю на яблоню. Сейчас. Была бы. Это была охота с камнем.